Как вы, не замерзли? Замерзли, ну погрейтесь, пошевелитесь, не бойтесь, подвигайтесь. Привет, мои солнечные Дагестана, привет. Сегодня день очень важный для нас. Ласково светит солнце над нами. Сегодня у нас традиционный прием на Красной площади пионеры. Здесь будет около 5000 человек со всей страны. Я хочу, чтобы вы это достойно осветили. Вы можете представить на главной площади страны, после того, как по ней прошел бессмертный полк. Бессмертный полк воспитывала советская школа пионерской и комсомольской организации. Воспитали то поколение победителей, которые водрузили красный стяг Великого Октября над Берлином в мае 45. Вот пришли их наследники, внуки, правнуки, которые выбирают тот же путь, ту же прекрасную дорогу. Торжественную линейку пионерии нашей страны, посвященные юбилею этой уникальной, удивительной организации, на главной площади, Красной площади, объявляю открытой. Для вноса пионерского знамени стоять смирно. Поздравляю вас с вступлением в пионерскую организацию. Как зовут тебя? Саша? Лев? Молодец. Поздравляю тебя с вступлением в пионерскую организацию. Так, тебя как зовут? Галя. Поздравляем. 80 лет назад мне вот так повязали галстук, и я вот этот красный свет пронес всю свою жизнь. Мне уже 92-й год. Поздравляю. Володя, поздравляем тезку. Зная свою верность лучшим традициям нашей победы. Я уверен, что вы с честью пронесете свою клятву. Поздравляю. Добрый путь, мои юные и дорогие друзья. Праздником, дорогие товарищи!